говорит он мне, повернись к окну. А я ему говорю, к окни и возвращайся. Не верит. Говорит, к окни, вот, к окну. А мы как раз к окну и стоим. Вот к окну. Ну, какни к окну. Ты будешь к окну какать? А были лучшие подруги. Это реклама Немиров. Это у меня новые ногти, смотри. Новый макияж. Блядь, как называется какая-то хуйня, когда ногти делают? Македонский. Блять, не надо себя закапывать. Блять, уже сказал, как это называется, ёпта. Все, ёп. Как это называется, блядь. Все. Ноготочки. Майнкап. Хуя, блядь. По-другому это называется. Терминатор. Ну, в общем, неважно. Хорошо здесь. Хорошо. Охуенно. И камин в старом доме работает. Старый дом. Проклятый старый дом. А что, будет сосиска палки, нет? У нас сосиски мы больше остались еще. Кстати, насчет сосиска пати. Если кто интересуется, сосиска пати не будет. Холодно, блин. Сосиски маленькие. Вот. Еще не вечер. Ты скотина. Все, трансляцию на это заканчиваем. Тютяшу уже стыдно. У него, блядь... Хули ему стыдно-то? Во лбу свет горит, ёп. Камин отпад. Пойди пердану. Только не сильно, чтоб не сгорело ничего. Один раз уже здание это сгорело, блин. От пердану, ёпта. Все, ладно. Батарейки кончаются, свет кончается, все кончается. Немиров кончается. Немиров, ты нам, кстати, денег должен за... Реклама. А, кстати, помнишь офигенную фотографию с... Сюда, подойди. Офигенную фотографию с... Как мы с тобой на этом сделали, на Новом Арбате с ликером этим гребаным. Ну, ликер вот этот вот шикарный, блин, ликер вот этот. Да! Хуелись, мы никогда его с тобой не пили, ёпта. Наш, отечественный. Бугульма! Да. Было дело. На лавочке. Да. Ты эту фотографию помнишь? Помню. Что с ней делать? А ты не думаешь, что нам ее надо отослать корпорации Бугульма? Чтобы они нам за это дело знающим заплатили? людям, в принципе, да. Там же шикарные фото. А потом еще к тому, кто... Моя шикарная режиссерская постановка, твое неотразимое творческое Лицо. да, Лицо. Да, Не лицо. надо больше ничего Вот. преувеличивать. И вот это вот. Вообще шикарно сыграла, блин, мне кажется. Нет? А кто у нас держит Новый Арбат? Кто у нас держит Бугульму? Начнем Бугульма и Новый Арбат. То есть нужно из тех снять, понимаешь? А ты думаешь, Бугульма своих признает? Хорошо. Там надпись бы есть. Была же лавочка, блядь, на Новом Арбате, правильно? Да. Лавочка принадлежит? была, да. Принадлежит, Да. блядь. Лавочка. Бугульма принадлежит. Бугульма принадлежит. Хотя купили мы ее, значит, Да, она и она принадлежит уже нам. принадлежала нам. Ну, так как это товар... Ну нужна. да. И не ебет. То есть мы можем Да. доить сразу Вообще всегда. трех коров. Да. И владельца лавочки, Да. и Бугульмы, Да. и владелец Нового Арбата. Да. И Собяй. Да. Ну, если денег. Ну, Там, в поняли. принципе, можно плитку новую положить на Арбате. Да, кстати, да, за счет Бугульмы. Да, пока карантин. Поэтому как-то так, видишь, 3 в 1. Ребята, думайте, у нас есть хорошие, так сказать, эти Бизнес-план. показатели. Мы такую херню можем придумать. Вот, пока вот это не кончится, у нас креатив. А Немиров, он уже из Украины. Мы еще, кстати, можем их показать. Подставить. С ними работать надо. Ты первый раз там подставить. Да? Подставить? Не, я за содружество народов. Я Я в Киеве был, там классно, здорово, красиво. Я в Житомире, кстати, был. И там вообще офигенно. Там такие ивы.
Там, кстати, менты классные, они нам помогали просто по городу Я в гулять. Житомир с Гошей на Мерседесе ездил, мы таких телок... Да. ну, так, А вот ну, в Запорожье дядька костлявый был, блин, с шапкой вот этой вот, как в мультике у тех чуваков. Вот тот сказал то, что типа, Жинка, иди подскажи, как москалям проехать. Вот в Запорожье, да, говнюк был, конечно, дядька. Что я сказал? Ты сказал говнюк. Нет, про другое. А Крым наш, Мальдивы говно. Есть мальдивский... Про Житомир. Вот в Житомире вообще офигенные. Там и люди офигенные. И эти правопорядка, вот эти вот милиционеры тоже офигенные. Нам вообще офигенно помогли там и как куда пройти, и как там разъяснили, где мы неправильно ошиблись. Там, да, офигенно. Молодцы, ребята. А в Запорожье, да, ребята, вы подкачали в Запорожье. Вот это вот в шляпе, в шамоварах и вот этих вот, как в мультике, вот это. Усов про вас, по украинцев. В Одессе. Одесса, ребята. Шикарно. Вообще все жители, правопорядок. Вообще молодцы. Блин, памятник вам, ребят. Но Запорожье подвело вас. Запорожье, да. Там вот этот вот мужик, вот этой шляпе с усами. В Орле... Орел не ваш, да? Орел не ваш, извините, да. Орел не ваш. Курск нет, блядь. Белгород. Ну, да. Вспомни Харьков, уже, между прочим. Харьков это раньше была столица, между прочим, Украины. Да? До 1934 года. Вообще Да. Ман, да. Да. Так и Запорожье Украины не была до 1934 года. Если начнем с этого-то. Как и многое другое, блин. Ну, там Житомир и все остальное, да, там. Начнем вообще что? Львов это вообще Польша, блин, или что там? Львов, да. Ребята, извините, конечно. Но мы, в отличие от вас, мы немножко в истории соображаем. Но сейчас, на данный момент, в Запорожье вот этот мужик, блин, с этой шляпой с усами в Житомире с правопорядки. Блять, Одесса, ребята, молодцы. Вот, да, вот. Ну. Эти, которые у вас там на Украине, ребят, мы на самом деле, мы одна единственная нация. Давай македонский по-человечески. Славяне, мы да? Славяне. Это говорит человек с таджикским лицом. Таджикской национальностью, с польским лицом. У меня польсков не было. У меня польская, у тебя таджикская. Да, польсков не было. Немцы, блядь. Бабка, блядь, по-любому. Бабка подсурочила, да? Эти. Мы же все мы же Европа. Ребят, давайте серьезно. Вот это нахуй нам вот это вот. За Европу. Кстати, ваше же. Ребят, блядь, с Украины, это же ваше же говно. Кстати, охуенное говно, кстати. Вкусное. Мы его, блядь, охуенно уважаем. Не подделка, которая. Вот. Если кто там из Европы, блядь, вот эта Украина, Харьковщина, блядь, и все остальные, нахуй, блядь, бендеры вещают, епта, говорят, что это хуета, мы говорим на самом деле из самого сердца, блядь, Московии. Это кто? Москали, да? Вообще, ептать. Вообще-то москвичи, блядь. Москвичи, нахуй. Так что не пиздите. Все мы единая нация, блядь. Все мы эти не москали, а это Киевская Русь и все остальные. И нефига на нас нагонять. А у меня, кстати, запись там не кончилась? Смотри, 9 минут. Херачит еще. Вот. Не надо на нас нагонять, блядь. Вы все фашистские бюрократы, блин, и натовские подхалимы, блядь. Пидорасы европейские, блядь. А все остальные наши, блядь, русские, киевские, украинские, блядь, мужики, блядь, бабы, блядь, пацаны, нахуй, все заебись. А все вот эти натовские, блядь, уёбки, блядь. Я сейчас пожескочу, я сейчас пожескочу сейчас пойду. Ваши вы все натовские, блядь, и всякие, блядь, вот эти вот националистские, блядь, и сшские, блядь, пидорасы, блядь. Вот это пидорасы, блядь. А мы нормальные русские, блядь.
славянские, блядь, мужики, нахуй, блядь, пацаны, девчонки, ёпта, блядь. Ну, все эти, блядь, с этой, как и Украина, блядь, Россия, блядь, Белоруссия и Узбекистана, все наши. Нимб над головой. Да, вот нимб над головой сейчас ёбнется на меня. Все, короче, мы сейчас бухать, а вы там со своими решениями сами как-нибудь разберитесь. Вот. У нас тут камин гаснет. Все, до свидания. Что это был Да? за трактат, а? Трактат? А, Таня из Киева, привет, Танюш, я тебя люблю. Паш, Танюшка из Киева-то. Танюшу с Киева не знаю, но вот в 90 каком-то там году у вас эта хуйня, блядь, в Киеве на Хрещатике ёбнулась с почтампа. Я там, кстати, был. Ой, ребята, блядь, вот в тот момент я вам сочувствую, там, да, у вас там трагедия была. Хрещатик, охрененно красивая улица. О, да и вообще Киев мне шикарно понравился. Да и вообще Украина вообще очень красивая. Кроме вот того в Запорожье чувака вот это со шляпой и с усами, блядь. Ужасный человек. Ты заебал! Ты заебал! Одевайся! До свидания. Ты сдохнешь вас. Я сейчас кнопку нажму. Кстати, я за Киев. Киев красивый город. Киев охуенный город. И вообще Украина охуенная страна. Какая она нахуй страна? Мы же Россия, Киев одно и то же. Белоруссия, блядь, Киевская все Русь. мы все, блядь, все Киевская Русь. одни и те же. Откуда нахуй, началась долгая история, долгая история. Да, ребят, так что не пиздите, блядь. А Крым все время был вообще татарский, блядь. Мы его просто сука, отжали, блядь. Все, до свидания, ребята. Пиздуйте в Вакеншвайз. Сейчас я кнопку нажму. Пиздохин, Да! Ты Блядь, не нажимай нашел, уже блядь. кнопку, блядь. Нажал.